Как узнать секреты пьяного без слов? Когда человек выпивает, его защитные механизмы начинают плыть и становятся неустойчивыми, из человека выходит все, что он подавляет. Первое. Если человек становится пошлым и развязным, значит, он подавляет свою сексуальность. Второе. Если человек начинает агрессировать и нападать, значит, он подавляет в себе злость и агрессию. Третье. Если человек начинает чудить и делать странные неадекватные поступки, значит, в жизни он сильно правильный. Он подавляет в себе легкость, спонтанность и веселье. Четвертое. Если человек становится самоуверенным, он подавляет себя настоящего и боится проявляться. Вероятно, он очень скромный в жизни. Исследуй приемы лучших манипуляторов вместе со мной. 8 вещей, которые нужно делать, если дела идут хорошо. Первое. Не рассказывай людям о своих планах, пока они не материализуются. Второе. Никогда не жди, что получишь то, что отдаешь. Третье. Каждый день, когда ты просыпаешься, становись лучше. Четвертое. Будь благодарен за все, что у тебя есть. Пятое. Иногда то, за что ты держишься, это единственное, от чего тебе нужно отказаться. Шестое. Давай в долг только ту сумму, которую ты готов потерять без сожаления. Седьмое. Если ты хочешь покупать вещи, не глядя на ценник, работай, не глядя на часы. Восьмое. Ты всегда будешь расстраивать людей, когда будешь делать то, что лучше для тебя. На случай, если ты забыл, ты можешь начать заново в любой момент. То, что ты идешь по определенному пути, не означает, что ты обязан оставаться на нем. Если что-то в твоей жизни больше не приносит тебе радости или не ощущается правильным, у тебя есть полное право уйти. Страх перед новым началом держит многих в ловушке, но тот факт, что вчера ты выбрал одно, не значит, что сегодня ты не можешь выбрать другое. Самое прекрасное в начале с чистого листа – это то, что оно всегда доступно. Нет сроков, возрастных ограничений или запретов на то, чтобы выбрать для себя новый путь. Жизнь становится наполненной возможностями, когда ты понимаешь, что всегда можешь начать сначала. У тебя есть свобода начинать заново столько раз, сколько потребуется. Каждый новый старт – это не признание поражения, а шаг к жизни, которая лучше соответствует твоим настоящим желаниям. Если вы не следите за нашим телеграм-каналом, вы, вероятно, больше нас не увидите. А если уже подписаны, поздравляем, вы растете вместе с нами.